Засялись знову в місто тому, де прокинулась лодка. Опускалися, подималися вишу по тісеню і в разі сторони входили. Пошуки на сьогоднішній день тривають і ми будемо продовжувати пошуки до того моменту, поки ми не знайдемо дівчину. Наступний штаб ми плануємо четверг на 9 ранку на цьому ж місці. Ми ще не разу такі стіки не шукали, як в цей раз. У нас таких не было подъемных ситуаций. У нас четыре водолаза, я пятый, которые там участвуют в этих мероприятиях. Каждый день наши, наши сотрудники проходят берег, берег э, путем осмотра. Значит, вот проходят три человека. Если благоприятные погодные условия, то есть нет такого большого ветра, мы работаем также с дроном. Мы помним о людях. И почему дуб, это было принято еще инициатива Яна Павла II, чтобы по всему миру, откуда были эти жертвы, ставить живые памятники, дубы. Вот и наш земляк, Полек, Урбанский, вот в честь его и всех остальных этот дуб. Шесть лет назад мы посадили этот дуб, потихоньку растет, облагородили этот уголочек. Жить на земле, это значит дружить с дождем и цветком прекрасным. Жить на земле, чтобы песни сложить, а не легких путях возвестные чаще. чащи. Счастливым днем согреты, я грещу месту нашей встречи с тобой. Я був у першому складі ансамблю молодість, я був першим барабанщиком і співаючим барабанщиком. Я співаю і граю на барабанах. В 79-році ми заснували цей колектив. До речі, це ім'я молодість придумав також я.